Мы, кстати, по ходу пьесы выяснили, что у меня еще и термостат течет. Вот у нас потеки антифриза. Частая проблема на Вестах, когда у вас залипает рычаг в нейтрале. То есть вы его либо вправо, либо влево отводите, и он остается в том же положении, не возвращается в середину. При замене обоим подшипника Тифа, вот, к примеру, это у нас обойма, она у нас собрана была вся в этом месте, есть вот такое кольцо. Это кольцо специально берете и выкидываете, коробка будет сходить дольше, она зажимает подшипник. По всем визуальным параметрам Валио, маркировка ВАЗ, диск. Ну и выжимной у нас автоприбор. В момент диагностики коробки наш механик приговорил мне подшипники первичного вала предварительно, но, да, первичного? Да. Первичного. Она была полностью исправна, как у тебя сейчас, но потом она проехала еще пару тысяч и откололся зубчик. Закрытое акционерное общество Вологодский подшипниковый завод и Волжский стандарт, соответственно, это Волжский подшипниковый завод, я так понимаю. Всем привет, дорогие друзья! Прежде чем я начну, личная просьба каждому из вас поставить данному видео лайк, подписаться на канал, если вы до сих пор этого не сделали, потому как алгоритмы абсолютно всех соцплощадок именно так и работают. Если в момент просмотра видео вы ставите лайк, пишите комментарий, это было бы вообще прекрасно. Программная система понимает, что это видео интересно зрителю и продвигает его вверх по карьерной лестнице. Я сегодня вновь в компании BM Service, что расположились по адресу Воздухоплавательная 11 в славном городе Санкт-Петербурге. Это клубный сервис, который занимается ремонтом автомобилей марки Lada и Renault. Могут сделать все: ремонт двигателя капитальный запросто, могут переделать робота в механику, это что касаемо коробки переключения передач, ну и в целом по коробкам делать все, что нужно. К слову говоря, многие компании здесь сейчас, которые также базируются в Санкт-Петербурге, они от данных услуг отказались, потому как все мы с вами знаем, что качество запчастей хромает очень сильно, и многие компании такие риски на себя не берут, поэтому люди реально даже мне вот в сообщениях пишут: Илья, где отремонтировать коробку? Я не имею в виду поменять диск сцепления и корзину. Нет, более глобальный, когда ты лезешь туда уже в механизм коробки. Это вот, пожалуйста, Воздухоплавательная 11. Приезжайте, все виды работ для вас, ребята, как я сказал ранее, сделать. Я приехал, кстати, вот зачем. Я приехал тоже по поводу коробки. Кто за моим каналом следит, он помнит, что я в середине лета поставил себе комплект сцепления. Блин, вылетело из головы. Короче, это китайское сцепление. Сейчас внутрь зайду, напомню сам себе и вам. И я поставил выжимной Морел. Все отлично, никаких нареканий к сцеплению нету, все работает адекватно, но мне на днях позвонил директор данной компании BM Service и сказал, что он завез сюда оригинальные комплекты сцепления Валио, те самые, которые в свое время ставили на дорестовые Весты. Сейчас хочу попробовать поставить. Дим меня попросил, просто прорекламировать, господи, что греха таить, потому что не все же об этом знают, надо, чтобы люди знали, поэтому те из вас, у кого сцепа подходит, милости просит. Возможно, кто-то из вас сейчас задастся вопросом: ну зачем ты нам это показываешь? Достаточно было бы, допустим, просто вам само сцепление показать. Ну, возможно и так, но опять же, у нас же сейчас такое время, что очень много неверующих, поэтому мало показать, надо еще и установить, показать, что это встает без каких-либо проблем. И мы, кстати, пока суть до дела, сняли спорт-впуск, эту коробку, и обратили внимание, что термостат потек. К сожалению, вот когда у тебя спорт-впуск установлен, многих нюансов не видно, потому что он своими размерами закрывает. Был бы вариаторный, было бы, конечно, я бы раньше это увидел. Ну и давайте я вам продемонстрирую сам комплект. Маховик просто взял как образец, показать, что он тоже в наличии есть. Мой в замене не нуждается. Это я так просто. Какое-то количество их есть, поэтому можете записываться и менять. Сама корзина. Есть даже какое-то, что-то тут написано уже маркером. Ну да, по всем визуальным параметрам Валио, маркировка ВАЗ, все как полагается. Ну и диск. Ну и выжимной у нас автоприбор. Запечатан. Вы, возможно, спросите: а что тогда ты ставишь снова не Морел? Ну, опять же таки, мы с вами диалог ведем о чем?
о том, что надо смотреть, что по запчастям сейчас, на чем можно ездить, на чем нет. Мне часто пишут в комментариях, типа, а что ты поставил, рассказал, надо же поэксплуатировать, покататься. Ну, это само собой разумеется. Но опять же, друзья, ну, на примере той же сцепы, ну, сколько надо и в идеале на ней проехать лет, чтобы дать вам, да, объективный уже отзыв. Ну, вы просто не дождетесь этого отзыва. Ну, сколько? 2 года будем ждать, пока я буду эксплуатировать это сцепление. Я вам просто рассказываю по факту, что есть, что можно поставить на здесь и сейчас. Вот и все. Ну, опять же, возвращаясь к той сцепи, которую сейчас мастер снимает, никаких нареканий нет. Ну, нам, по сути говоря, почти полгода оно проехало. Ну, оно мне очень нравится. Я как бы даже если бы меня сейчас Дмитрий, руководитель компании, не просил показать вам это, я бы даже и не заморачивался, ездил на нем еще, ну, и все, наверное, я бы на нем и ездил больше даже. Мне тоже, поверьте, вот каждый раз залезать, там это все снимать, неохота. От тебя же, мой уважаемый зритель, хотелось бы прочесть в комментариях, что сейчас ты устанавливаешь на свой автомобиль в плане сцепления, как вообще все это дело работает, ходит. Это очень важная информация, и те, кто будет ваши все эти записи читать, я думаю, что для них это будет крайне полезно, потому что, ну, реально сейчас творится что-то непонятное на рынке автозапчастей, поэтому, ну, шел 2025 год, мы выживали как могли. Ну, а между тем Роман добрался до святая святых. Сейчас вам, кстати, заодно покажу, напомню, как выглядела та сцепа. В плане корзины самой там намного меньше лепестков, чем мы привыкли видеть. Возможно, за счет этого и достигалась такая эластичность сцепления, хотя я почему-то думал, что если лепестков меньше, то оно должно быть туже, но нет. Ну и теперь самое интересное во всей этой истории, интересное и печальное. В момент диагностики коробки наш механик приговорил мне подшипники первичного вала предварительно, но, да, первичного? Да. Первичного. Но так как в случае, если мы лезем в коробку, то менять, конечно же, лучше все, что там есть в плане подшипников. Поэтому что? Куда делось? Это все есть. Поэтому мое видео плавно из теста сцепления превращается в глобальный ремонт коробки. То, кстати, о чем я и говорил. Вот эти все работы на здесь сейчас по Санкт-Петербургу специализированные сервисы по ладе как таковые не выполняют. Ну, многие. БМ-сервис этим занимается на ура. Ну и само собой, разумеется, весь этот вертеп лег на плечи нашего Дмитрия, который 6 собак, 15 кошек съел уже на этом, на всем. Сейчас. И не получилось. И не получилось. Да не, все нормально. Нет, ну технически, проехав 126 тысяч километров, нормальное явление. Я по опыту знаю, что на гораздо более ранних пробегах приезжают люди меня. Так что нормально. Он был в отличном состоянии. Втулка. Шикарно все. Замены не требует. Вообще, вот хотелось бы сразу вот что проговорить. Для скептиков, антисептиков, сейчас же начнется, возможно, дискуссии в комментариях на тему «Нечего было рвать с перекрестка». Я-то как бы и не рву. У меня вообще, в принципе, еда, ну да, и еда тоже. Езда пенсионерская. И масло в коробке я меняю регулярно. Ну, ничто не вечно под луной. Вот я тебе про эту часть не рассказывал. При первой переборке на коробке она была полностью исправна, как у тебя сейчас. Ну. Но потом она проехала еще пару тысяч и откололся зубчик. А это то, что про ту коробку? Да. Но у тебя сейчас, на данный момент, она в полном порядке. Более точно мы можем выяснить только если будем ее под рентгеном светить. Но этого обычно никто не делает, поэтому на данный момент в порядке. Поэтому оставляем. Я сейчас покажу. Вон она лежит. Где тут? Вот. И почему-то такая ситуация чаще всего происходит, когда машина на роботе. Я не знаю почему.
Но вот именно когда она на роботе. Робот с этих зубчиков считывает обороты коробки, и когда она откалывается, она падает в аварию. Вот такая. Ох, магнит аж сюда прилип. Герметик, вот такой он у тебя. Но это обычная рабочая. Сейчас здесь что-то такое. Вот это какой-то. Как раз таки это у нас первичный вал. С него шум идет, с них. Вот этого. Ну, Сейчас тут поднимем, посмотрим. Но вот в этом тоже. Это тихо вращается, а этот с небольшим таким шелестом. Сам подшипник не синий, такой матовый. Видишь, такой матовый. Да царапаны больше. Сейчас я фонарчик возьму. Один такой с полосой. Два. Ну и самому. Хотя не все такие матовые. Ну, видишь, какая-то такая матовая. Как бы ни один зубчик не начинает колоться. Все заводское состояние. Да, ничего такого нету. Там ромка как дела? Есть то же самое, Все новое, да? По шестям тоже все хорошо. С передачами то проблем не было, никаких, правильно? Нет, все хорошо, все втыкается. Сателлиты также тут замечательные. Без колов. Все рабочее. Ну, подшипники на первичном, на дифференциале поменяем все равно, раз уж скрыли. Ну и, собственно, меняем также первичного, вторичного, первичного, вторичного. Единственный подшипник, который оставляем, это мы оставляем подшипник 5-й передачи, потому что с ним, как правило, ничего не случается. И в данный момент у нас полностью в хорошем состоянии. Так, этот подшипник мы заменили по причине того, что у нас вот там как раз выработка была на самом. Да, а этот? На самой рабочей части были, Ну, были кратеры. Этот мы уже меняем тебе просто пароходом, потому что раз уж разобрали, меняем тебе все подшипники, что есть в коробке, кроме 5-й передачи. Еще важный момент. Те два у нас будут оригинальных, а все остальное у нас... Что? Подшипник радиальный, шариковый, однорядный, волс. Нет, в итоге мы тебе ставим все вот такие подшипники. А, все? Да. Короче говоря, те два подшипника, которые в оригинальной упаковке, они оказались на реношную коробку. Я не обратил на это внимания, да и никто не обратил. Если что, не только я в этом виноват. Поэтому у нас будет... Ой, волжский, вологодский подшипник. Это же... Мать всех подшипников вологодских. Но заодно и проверим, потому что, опять же таки, друзья, к вопросу о качестве запчастей, все теперь у нас вот так. Волжский, самарский, тра-ля-ля, тополя. Других вариантов нет. Так, при замене обоим подшипника дифа, вот, к примеру, это у нас обойма, она у нас собрана была все в этом месте, есть вот такое кольцо. Это кольцо специально берете и выкидываете, коробка будет сходить дольше, она зажимает подшипник. И это же шутка, конечно же. Нужно не забыть его поставить обратно. Это очень важно. Если вы этого не сделаете, то у вас будет слишком большой люфт. И запрессовываем. Дальше молотком хуяк-хуяк нахуй. Запрессовали. Самое забавное, что в каких бы я сервисах не снимал, есть такие моменты, когда мастер говорит: нет, это не снимай, это не снимай. Как будто бы, блядь, короче, все везде одинаково. Херачит молотком. Ну, чтобы вы понимали, Дмитрий достаточно оперативно все делает. Я какие-то даже моменты не успеваю за ним
отслеживать. Он уже тут все собрал. Да я думаю, что, наверное, зрителю это не особо и важно. Что ты там собрал? Что ты тут, кто? Ситуация такая, что вот, имеем то, что имеем, поэтому будем проверять, тестить. Опять же таки, на все нужно время. Сейчас только мы что сможем по факту сделать? Уже когда двигатель запустим, что там, воет, не воет, тихо все, как это все, да? Как-то так. А так уже в общем и целом время покажет. Но опять же, я у парней спрашивал, к ним же приезжают, вот это все устанавливают. Возвратов не было. Сейчас какая-то очень важная информация должна последовать от руководителя данного предприятия, Дмитрий. Так, в принципе, коробку мы закончили собирать. Теперь есть один такой важный момент. Частая проблема на Вестах, когда у вас залипает рычаг в нейтрале. То есть вы его либо вправо, либо влево отводите, и он остается в том же положении, не возвращается в середину. Из-за чего это может быть? Эта штука почти в 90% случаев. Мы про механизм переключения передач. Да, вот именно вот эта втулочка. То есть, если у вас такая беда случилась, что нужно делать? Для этого сам механизм снимать не нужно. Как бы достаточно снять вот этот вот здоровый короб от воздушного фильтра, снять троса, и дальше доступ у нас идет хороший. Мы снимаем вот этот стопор. Так, сейчас, стой секунду. Вот он у нас улетел. Чека ушла. И просто его вынимаем. Вот мы его вытащили. Так. И вот этот штифт мы полностью очищаем. Очищаем пластиковые втулочки, которые внутри. Смазываем какой-нибудь неабразивной смазкой. И катаемся, радуемся. И повторю, для этого снимать кулису не нужно, потому что, насколько я знаю, в некоторых сервисах производят съем полностью этой кулисы, беру за это денежку, а этого делать не нужно. Она у меня вообще новая стоит. Механизм-то у меня новый. Так и было, мы не заморачивались, мы просто... Ну, я за него не платил, естественно. Стоит он, по-моему, тогда он стоил чирик, сам механизм переключения. Это было года 3 назад уже. 4 даже. Нет, 3. Ну, не суть. Сейчас он стоит еще дороже, его еще, наверное, хрен найдешь. Нет, найдешь. Нет, кстати, продажи очень много. Есть, да? Ну, денег стоит он, дешевый. Вот эта вся история. Очень похожая на башенный кран с противовесом. И выбираем, какой налет там появился, без фанатизма, чтобы втулочку нам эту не сточить. Так аккуратненько. Ну, вот я для себя выбрал то, что 8 сверлом это самая такая оптимальная. Она туда вставляется очень хорошо. И так вот пошрудил. И все, и наносим абразивную, неабразивную смазку. Это у нас литол. Ну, литол. Ну вот я использую такую смазку. Ты как в этом сейчас сказал? Я все стираю тайдом. Ну так. Не, ну это понятно, что не к вам, нам за это не заплатили. Вот как пример. Положили на втулочки. Мажем наш вал, точнее штифт. Так вот мы его помазали. Прошелся его скотч-брайтом. Можем помазать лапку немножко. Прям сильно на лапку. Вот на эту лапку ложить много не нужно, потому что там у нас пыль, грязь, и она там будет вся налипать. И все. Я сейчас поясню, почему мы сделали вот эту вставочку. Есть блогер этот, Алекс Официал, по-моему. По-моему, он. Ну, не суть. Боюсь ошибиться. Но если что, поправьте меня. У него было видео, где он там с механизма скидывал эти резинки, заливал там все... С тросов, да. Заливал там все силиконом. И типа, вау, помогло. Это работает не так, это работает вот так, как показал Дмитрий. Вот, кстати, не отходя далеко от кассы, мы вот этот шарик ставили новый в тот раз, когда сцепу меняли. И он, короче, он проворачивается. Да, Димон? Он отошел.
своего посадочного. Блин, мне так не провернуть, ну проверни. Одной рукой Да не ты могу. все починил. А, ось. Ну, дальше он будет расходиться, естественно. Ну и давайте вкратце, что мы поставили, мало ли кто не понял. Значит, у нас часть подшипников идет закрытое акционерное общество Вологодский подшипниковый завод и Волжский стандарт, соответственно, это Волжский подшипниковый завод, я так понимаю. Поставщик ООО ТД ЕПК. А, это поставщик. Ну, в общем, вот. ЕПК. Будем тестить их.